Приветствую, дорогие друзья! Это видео будет заключительным. Свяжем в нем голову и все соберем. Обратите внимание, голова вяжется здесь поворотными рядами, лицо, ну а здесь уже в круговую. Приступаем. Первый ряд 4 воздушные петли. Так, набираем 1, 2, 3, 4. Начиная со второй петелечки от крючка, вяжем 1 столбик без накида, прибавка, во вторую, и последнюю 1 столбик без накида. Должно получиться 4 петелечки. Поворот, воздушная петля, второй ряд. Изнаночными вяжем в первую петелечку, прибавка, далее 2 столбика без накида, один, следующую, второй и прибавка. Так, и еще одна. Поворот. Это мы провязали второй ряд, 6 петелечек. Третий ряд. Воздушная петля, 2 столбика без накида с первой петли, 1, 2. Дальше 2 прибавки. Первая прибавка, вторая прибавка и 2 столбика без накида. 1, 2. Поворот. Это был третий ряд, 8 петелечек. Четвертый ряд, воздушная петля, изнаночными вяжем 1 столбик без накида, прибавка, четыре столбика без накида, один, 2, 3, 4. Теперь прибавка, и 1 столбик без накида. Поворот. Это мы провязали четвертый ряд, 10 петелечек. Пятый ряд, воздушная петля, прибавка в первую, дальше 8 столбиков без накида, 1,
2, 7, 8 и прибавка в последнюю. Поворот. Это был 5-й ряд, 12 петелечек. 6-й ряд. Вяжем изнаночными. Воздушная петелечка и 12 столбиков без накида. 1, 2, 3. Продолжаем. 11. И 12. Поворот. Воздушная петля. 7-й ряд. 1 столбик без накида в первую. Дальше прибавка. Восемь столбиков без накида. 1, 2, 7, 8. Прибавка. И заканчиваем ряд 1 столбик без накида. Вот так получается. Поворот. Это был 7-й ряд, 14 петелечек. Теперь 8-й и 9-й ряд вяжем 14 столбиков без накида. 8-й провязываем изнаночными, а 9-й провязываем лицевыми. Провязала. Вот так получается. Поворот. 10-й ряд. Воздушная петля. Изнаночными вяжем 1 столбик без накида. Убавка. Убавку я делаю как обычно. Вот так снизу вверх за 2 передние полупетелечки. Дальше 8 столбиков без накида изнаночными. 1, 2. Продолжаем. 7, 8. Убавка снова за передние полупетелечки. И 1 столбик без накида изнаночной. Поворот. Это был 10-й ряд, 12 петелечек должно получиться. 11-й ряд вяжем самостоятельно, 12 столбиков без накида. Воздушная петелечка и 12 столбиков. Провязала. Поворот. 12-й ряд. Воздушная петля. Изнаночными вяжем. Убавка сразу с первой петелечки. Дальше 8 столбиков без накида. 1, 2. Продолжаем. 8. Убавка. Поворот. Это мы провязали 12-й ряд, 10 петелечек получается. 13-й ряд.
воздушная петля, 1 столбик без накида, убавка, дальше 4 столбика без накида, 1, 2, 3, 4, убавка, так, и 1 столбик без накида, последнюю. Это был 13 ряд, 8 петелечек, поворот, 14 ряд, воздушная петля, 2 столбика без накида изнаночными, 1, 2, 2 убавки, первая убавка и вторая убавка, и 2 столбика без накида изнаночными, 1 и последнюю 2. Поворот. Это был 14 ряд, 6 петелечек получилось. 15 ряд, воздушная петля, убавка с первой петелечки, так, дальше 2 столбика без накида, 1, 2 и убавка. Провязали. Это у нас был 15 ряд, 4 петелечки получается по верху. Ставим маркер, и сейчас у нас будет новое начало ряда, будем вязать по кругу. Маркер я поставила. И теперь вяжем так. Нам нужно равномерно распределить 14 столбиков без накида вот здесь по стороне. Вяжем. В угол я здесь уже не вяжу, вот в этот, то есть спускаюсь на 1 ряд ниже и начинаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вот 7 у меня приблизительно на центре получается. 7, 8, 9, 10, 11, 12, вот сюда 13, и вот где было начало ряда у нас самая первая петелечка, 14. Вот так. Теперь по низу, это будет подбородок, вяжем 3 столбика без накида. Здесь у нас остается 3 полупетелечки.
Это цепочка, с которой мы начинали. Поэтому здесь вяжем по низу в каждую полупетелечку 1, вот, 2 и последняя, вот здесь она, полупетелечка 3. То же самое по стороне распределяем 14 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Вот снова получается приблизительно на центре. 8, 9, 10, 11, 12, 13 и вот сюда в уголочек 14. Здесь у нас поверху 4 петелечки. Провязываем 4 столбика без накида. 1, 2, 3, 4. Вот так должно получиться. Дальше 17 ряд. Вяжем с первой петелечки. Прибавка. Два столбика без накида. 1, 2, прибавка. 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Снова прибавка. 2 столбика без накида. 1, 2, прибавка. Дальше 3 столбика без накида по низу. 1, 2, 3, прибавка. 2 столбика без накида. 1, 2, прибавка. 6 столбиков без накида. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Прибавка. 2 столбика без накида. 1, 2, прибавка. И 4 столбика без накида по верху. 1,
2, 3, 4. Вот так получается. Мы провязали 17 ряд. У нас должно получиться 43 петелечки. 18 ряд. 18 столбиков без накида. 1, 2, 3. Продолжаем. 17, 18. Убавка. И до конца ряда вяжем 23 столбика без накида. 1, 2, 3. Продолжаем. 22, 23. Провязали 18 ряд. У нас получается 42 столбика без накида. Выглядит так. И теперь с 19 по 23 ряд включительно вяжем 42 столбика без накида. Довязала 23 ряд. Вот так получается. Теперь 24 ряд. 5 столбиков без накида, убавка. Повторяем 6 раз. 1, 2, 3, 4, 5. Первая убавка. 1, 2. Продолжаем. 4, 5. Шестая убавка. Провязали 24 ряд, 36 петелечек. 25 ряд. 2 столбика без накида. 1, 2. Убавка. 4 столбика без накида, убавка. Повторяем 5 раз. 1, 2, 3, 4. Первая убавка. 1. Продолжаем. 3, 4. Пятая убавка. И 2 столбика без накида. 1, 2. Провязали 25 ряд. Получается 30 петелечек. 26 ряд. 3 столбика без накида, убавка. Повторяем 6 раз. 1, 2, 3. Первая убавка. 1, 2. Продолжаем. 2, 3. Шестая убавка. Провязали 26 ряд, получается 24 петелечки. Наполняем холофайбером. Вот такая кругленькая получается голова. Дальше 27 ряд. 2 столбика без накида, убавка. Повторяем 6 раз.
Буду придерживать холофайбер, чтобы не мешал. 1, 2, первая убавка, 1, 2, вторая убавка. И так повторяем еще 4 раза до конца ряда. Провязали 27 ряд, 18 петелечек, 28 ряд, 1 столбик без накида, убавка, повторяем 6 раз. 1, 1 убавка, 1, 2 убавка. До конца ряда так повторяем еще 4 раза. Провязали 28 ряд, 12 петелечек получается. Теперь, если необходимо, добавляем холофайбер и будем продолжать. 29 ряд вяжем 6 убавок. Первая убавка, вторая убавка, третья убавка, четвертая убавка, пятая убавка и шестая убавка. Ниточку отрезаю для того, чтобы стянуть отверстие. Маркер на всякий случай оставляю вот здесь наверху, чтобы определиться, ну, что это верх. Так, теперь вот таким образом продеваю в каждую петелечку нить. Вот так. И аккуратненько подтягиваем. Вот так. Теперь эту ниточку прячем вовнутрь. Вот таким образом. Вот такая голова получилась. Вяжем точно такую черную и будем пришивать. После того, как все детали мы связали, вот 2 головы, 2 туловища, сердечко и символ бесконечности. Сейчас будем все собирать. Заправляю вот эту ниточку в иглу и буду пришивать голову. Ниточку заправила, подготовила иголочки. Итак, где маркер у нас? Это верх. Для того, чтобы правильно пришить голову, я ее зафиксирую. Получается, вот здесь передняя часть шеи должна соприкасаться
вот с подбородком, с местом, где мы переходили с поворотных рядов на вот эти вот круговые. И вот таким образом я присоединю. Вот так, чтобы все было по центру. И необходимо, чтобы фигура как бы немного наклонялась вперед к сердечку. Вот. Чтобы вот в таком положении была. Так. И здесь фиксирую шею. Вот так. И начинаю пришивать. Захватываю вот здесь за голову. И здесь снизу вверх под каждую петелечку. Плотность шеи, смотрите, может холофайбер необходимо убрать или добавить. Я сейчас немного прошью и посмотрю, может быть отсюда вытяну даже холофайбер, чтобы шея не была так сильно наполнена. Ну а может и оставлю, посмотрю. Вот, чтобы выглядело по итогу вот так. Вот ровненько идет тело, а голова как бы немного наклонена вниз. И вот таким образом пришиваем. Захватываю здесь. И вот так. Ну, принцип, я думаю, понятен. Пришиваем так по кругу. Я пришила. Так получилось. Теперь делаю узелочек и прячу ниточку внутрь. Вот на данный момент получилась вот такая вот фигура. И теперь, так как фигура эта бескаркасная, я вот здесь вот сделаю маленький стежочек, чтобы скрепить ножки. Заправляю белую ниточку. И сейчас покажу. Вот так. Теперь беру, складываю ножки. Вот так. И вот в этой области сейчас сделаю 2 маленьких стежочка. Так. Сейчас спрячу узелочек. Вот так. Есть. И вот таким образом вот прикладываю. И вот здесь делаю один стежочек. Вот так. Сюда. И еще один. Вот так. Подтягиваю. Перевожу сейчас вот сюда вовнутрь.
Вот так получается. Здесь делаю узелочек внутри. Вот так. И прячу его. Вот так. И получается такая аккуратненькая ножка. Точно так делаем со второй. Сделала. Вот так получается. И проверяем устойчивость. То есть вот здесь вот, чтобы вниз была наклонена немного. И вот так получается. Выглядит сбоку вот так. Повторяем все это с черной фигурой. Вот точно так же готова и черная фигура. Тоже устойчивая. Сейчас вот так вот покажу. Вот такие получаются. Теперь берем символ бесконечности. Нам необходимо сразу придать форму ему так, как будет выглядеть. То есть вот так я беру, пристегиваю иголочкой. И вот это теперь идет вот сюда. Вот так. То есть, чтобы он потом не перекручивался. Теперь заправляю вот эту ниточку в иглу и буду сшивать. Так, сшиваю я таким образом, чтобы вот эта часть была внутри. Поэтому вот ниточка отсюда выходит. И я где-то за второй ряд вот так вот прикрепляю. Здесь вывожу под косичку. Вот так. И теперь сшиваю вот так обратными стежками. То есть вот так. И сюда вывожу. Так. И вот так вот постепенно, чтобы был ровненький край. Вот это туда внутрь. Вот так. И вот так пришиваем по кругу. Пришила. И теперь прикладываю ровненько, чтобы вот эти петелечки были одинаковыми.
Вот так это будет выглядеть. И прикрепляю не насквозь, а вот здесь под, чтобы приплюснутая не была вот эта часть. Вот так. И вот так. То есть как мы делали ногу только что. Вот таким образом. Вот, и она получается такая вот кругленькая. А если бы насквозь, то будет приплюснутая. Еще раз закрепляем. Теперь делаю узелочек и ниточку прячу. Готово. И теперь осталось собрать всю композицию. Берем фигуры, усаживаем их друг напротив друга. Вот так. Вот. Вообще иньская сторона считается левая, янская правая. Но у меня это будет в символе бесконечности отображено. Одеваем, вот, чтобы на плечо положить вот этот знак. Расстояние между коленями здесь, чтобы было видно, ну, где-то 3 сантиметра. И теперь прикрепляю здесь к плечу. Вот так. И с этой стороны к плечу. Вот так зафиксировала булавочками. Теперь необходимо зафиксировать сбоку. Вот так ручки я вытянула. И теперь, чтобы вот здесь оставалась петелечка такая небольшая, фиксирую сбоку. Вот так. И с этой стороны. Точно так. Вот остаются вот такие расстояния. Здесь же теперь между ножками где-то сантиметр-полтора получается. И пришиваем. Пришиваем точно так, как ножки. То есть не насквозь, а вот там буквально по одному стежочку изнутри. Я, чтобы видео не затягивать, не буду уже показывать. Думаю, это понятно. Вот, то есть пришиваем. Потом пришили вот здесь, вот здесь. Дальше ручки. Опять же, ян считается снаружи, инь снутри. Иньская темная сторона, янская светлая. Вот здесь 2 ручки нужно между собой скрепить. Вот здесь. Вот таким образом. И затем пришить вот сюда. А беленькую наоборот, снаружи. Вот. То есть она будет держать снаружи символ вот этот. Вот так. То же самое. Пришиваю их. Это будет вот так выглядеть. Вот уже достаточно устойчивая получается скульптура. Вот так.
И сердечко теперь останется пришить. Беру сердечко, вставляю между ними. Вот так. И тоже вот здесь по центру, изнутри, нужно будет прихватить вот вместе с вот этим символом. Сейчас покажу. Вот, буквально тоже парочкой стежков. Вот. Вот здесь зафиксировано хорошо. Вот на плечиках зафиксировано. И ручки, и сердечки. Вот. И вот такая вот скульптура получится. Я, чтобы видео не затягивать, уже его завершу. В принципе, в готовом виде вы его уже видите. Надеюсь, объяснение было понятным. Надеюсь, что у вас все получилось. Благодарю вас за внимание, благодарю за просмотр. Мне очень приятно, что вам понравилась эта работа. Также очень приятно было читать, что многие вяжут на подарки к юбилеям. Здорово! Мне очень-очень приятно. Желаю вам вдохновения, желаю хорошего настроения. Мастер-класс на этом завершен. Если у вас остались вопросы, пожалуйста, пишите в комментариях. Будем разбирать, чтобы все у вас получилось. И я очень старалась успеть к 14-му, 15-му, у кого юбилеи. Вот, надеюсь, что вы тоже успеете и у вас все получится. Еще раз огромная благодарность. До новой встречи. Пока-пока.